Вы привыкли заботиться о других, о семье, детях, друзьях, родственниках. Но вот вопрос: когда вы в последний раз искренне позаботились о себе? Настоящая забота – это не только здоровье и отдых, но и забота о своих желаниях и потребностях. Я наблюдал, как многие люди, особенно в зрелом возрасте, начинают осознавать важность времени для себя. Прислушайтесь к себе. Чего вы хотите? Чтение, медитация, спорт, путешествия – это не прихоти, это необходимые элементы полноценной жизни. Позволяйте себе маленькие радости, не ощущая вины. И самое главное, не ждите от окружающих разрешения. Только вы знаете, что вам нужно. Это не эгоизм. Это правильное отношение к себе, которое дает силы быть лучшей версией себя. Заботьтесь о себе сегодня, и вы будете благодарны себе завтра.